14 июня 2016 года инвалиды труда, угольщики, уранчики, металлурги выехали в город Киев на акцию протеста. На акцию протеста с той целью, чтобы достичь тех, достичь тех результатов, которые были подписаны ранее протоколы. Но нас не хотели принимать до 200 дня, мы так поняли, что нас просто игнорируют. Тогда было принято решение зайти в Министерство социальной политики и добиваться встречи с министром социальной политики. Все шахтеры собрались, 80 человек рынулись, и буквально за 3 минуты э, зашли на второй, а потом и на пятый этаж. Почему на пятый этаж? Потому что на пятом этаже находится приемная министра социальной политики Реа. И была объявлена массовая голодовка. Все 80 человек одели повязки и объявили голодовку. На первый день министр с нами не встретился. На второй день прибыл к нам наш депутат Мартовицкий Артур Владимирович, приговорил с министром, и министр согласился на короткую встречу. Зашли три человека вместе с народным депутатом Мартовицким, 40 минут поговорили и все-таки уговорили министра, чтобы он встретился с людьми и рассказал все это людям, какие есть планы и как они будут воплощаться в жизнь. Министр доложил, что в сентябре месяце Будет подан законопроект, который разработан министерством, министерством социальной политики. Все те люди, которые подлежат перерасчетам э, пенсий, которые ушли до 2008 года, все эти люди будут всем этим людям будет перерасчитана пенсия. Второй вопрос: перерасчет регрессных выплат. Э, сказал министр, что встречался в Верховной Раде с э, парубием и было дано обещание, что несут его на голосование не в порядку денном, то есть без порядку денного, не очередной. Да, в действительности на третий день наш вопрос по перерасчету регрессных выплат был внесен на голосование Верховную Раду, но, к сожалению, не хватило 7 голосов для его принятия. Не проголосовал Народный фронт в полном объеме и проценту 80-90 радикальная партия Ляшка. Потом я задал министру вопрос о том, что шахтеры, которые проработали 30 и более лет в шахте, потеряли здоровье. Естественно, они получают чуть больше пенсии. Естественно, они получают регрессную, так званую, выплату ежемесячную. И в сумме якобы неплохой доход. И они не имеют права на оформление субсидий, потому что доход как бы более-менее нормальный. Платят 100% коммунальных услуг. И при этом им остается полторы, максимум две тысячи на, на жизнь. Спрашиваю министра, зачем надо было работать 30 лет в шахте? вложить на кон свое здоровье, чтобы точно так же, если человек не работал, или где-то работал на легких работах, тоже получает пенсию минимальную, 1400 гривен. И тоже ему остается, но получает субсидии 95%. И тоже ему остается также полторы тысячи на жизнь. Да, министр согласился с этим, сказал, я про это даже не думал, и в течение двух недель, будет постанова Кабинета Министров о том, что социальную выплату, так званый регресс, не всчитывать в доход. Тогда мы сможем оформлять хотя бы 50-40% субсидий. Посмотрим, две недели пройдет, мы будем напоминать. Но 5 июля, после каникул, открывается новая сессия. И наш вопрос по перерасчету регрессных выплат будет вновь поставлен на голосование. Якобы, со слов министра, он разговаривал с премьер-министром Ройсманом, и, и тот дал гарантии, что это будет проголосовано, и перерасчеты регрессных выплат будут сделаны. Мы все держим на контроле, поэтому после 5 июля не только активисты, потому что этот раз поехали в основном активисты со всех городов, со всех четырех областей. На 5 июля, после 5 июля, вернее, мы собираемся массово, держим все это на контроле, и если наши Трібування не будуть випитися. Якщо на голосування не буде ставитися наші наболіші випросити, ми масово будемо виїжджати в Київ і приходити к радикальних мірам. Незалежна профспілка гірників народилась на хвилі шахтарських страйків, коли існувала величезна заборгованість по виплаті зарплати шахтарям. Коли дійшло до того, що замість грошей шахтарям видавали продукти харчування та побутову техніку. В даній ситуації стара профспілка гірників не змогла забезпечити соціальний захист трудящих. Саме життя народило незалежну профспілку гірників у 1990 році. Нова проспілка не залежала від роботодавців, вона стала авангардом у боротьбі за права шахтарів України. Згадайте численні страйки та мітини на площах шахтарських міст. Згадайте, 600-кілометровий піший похід на Київ, коли лідери НПГУ йшли на чолі колони. І на сьогоднішній день незалежна профспілка гірників України це сила, що стоїть на захисті соціальних, правових та економічних інтересів трудящих західного Донбасу та всієї.